Пскае поле. Светит луна или падает снег. Счастьем и болью связан с тобою. Нет, не забыть тебя сердцу вовек. Не сравняться с тобой ни леса, ни моря. Здравствуй, русское поле, ветер студит висок. Здесь отчизна моя, и скажу не тая. Здравствуй, русское поле, я твой тонкий колосок. Все? Скромно. Скромно. А ты думал, я сейчас затею поэму? Да, Нацина. И нет, ладно, я свою любимую песню спел. Спойте мне любимую песню. Спойте, ну, пожалуйста. Ну, ради Христа. Я душой и сердцем спел. Хотя там вроде бы нету ничего о Христе, но это все Христос. Это все Христос. Можно было похлопать. Это выбросить, да? Тише, тише. Тихо, тихо, тихо. Пою. Тихо, пою. Они скромные, скромные. Мне еще нравится вот эта деревенька, где там. Девушка там мне улыбается, скромная девушка мне улыбается. Сам я улыбчив и рад. Трудное, трудное, все забывается, в небе лишь звезды горят. В этой деревне огни не погашены, ты мне тоску не пророчь. Светлыми звездами нежно украшена тихая, светлая ночь. Тоже хороша, да, песня? Таланты пропадают. Ну, русское поле — это у меня самое-самое любимое. Я его первый раз увидел в «Неуловимые мстители». Услышал первый раз. Там и вошел такой артист. Он поет сам. Белого офицера. Да, да, спойте, то есть по разу. Как набрание, как один раз. Ну, по разу. Хорошо. Там тщательно тратите тут. Вот так вот нежданно поклонники. Да, Владимир? Не знаешь, когда. Мы тут